Всем привет! В сегодняшнем видео покажу и расскажу, как можно сделать еще более универсальным свой ручной пресс в мастерской и как добавить в него функцию горячего теснения и теснения фольгой. Свой дорновый пресс был вынужден продать и потом не смог приобрести, потому что нужно было в Украину завозить его под заказ. В итоге наткнулся на БУ пресс германского производства. У меня модель 13RF. Вот так вот он выглядит. И теперь все манипуляции по апгрейду и по адаптации к работе с кожей провожу на этом инструменте. Теперь перейдем к самому главному. Значит, как и в дорновом прессе, здесь есть отверстие под установку инструмента. В дорновом отверстие сделано в рейке и поджимается винтом. Здесь вот такой вот патрон, но он как бы не зажимной, а тоже поджимается винтиком. Диаметр отверстия здесь 10 мм, как и в дорновом. И вот, допустим, переходник для установки фурнитуры, он сюда как бы идеально становится, то есть я его не продавал. И мне его не нужно было по новой вытачивать. Первое, что нужно было сделать, это, конечно же, расширить рабочую вот эту поверхность пресса, потому что изначально она небольшого размера, и, допустим, если мы здесь размещаем заготовку, то она всплывает, или же, к примеру, вот выработочную плиту мы кладем, и она вот под весом просто как бы падает с пресса. То есть ее нужно было фиксировать. Для этого заказал металлическую такую плиту с разметкой, с линейкой для упрощения процесса позиционирования деталей. Единственное, что я еще хочу доработать, это какие-то такие зажимчики, чтобы можно фиксировать было деталь, чтобы она не ерзалась, допустим. Вот. Но доработок еще нужно будет сделать. Самое главное, у нас уже есть эта плоскость, и теперь мы можем что-то вот так вот положить, и оно будет нормально здесь размещаться, никуда не падать, никуда не уйдет. И второе, самое главное, на мой взгляд, это, конечно, то, что термопресс, он подразумевает нагрев нашего клише. И здесь нужно было изготовить термокомплект, который бы я смог установить на свой пресс. На мой взгляд, это было самое проблематичное в моей задаче, но потом оказалось, что это самое простое, потому что в Украине есть мастерская, которая занимается профессионально разработкой и изготовлением термопрессов и прессов для вырубки. И у них уже есть стандартная модель термокомплекта, который нужно было просто приспособить, вот как-то установить на мой пресс. Для этого выточили вот такой вот как бы шток. Я там сделал еще выемку для того, чтобы когда завинчиваю вот винт в патроне, да, то эта вся конструкция, винт сюда заходил, и она более-менее центрировалась и потом не поворачивалась. Вот. Значит, что в этом есть в термокомплекте? Сам нагревательный элемент. Вот такая у него конструкция. И регулятор температуры. Вот с такой панелью здесь высвечивается температура, то есть кнопками мы выставляем нужную нам температуру, и она в дальнейшем постоянно как бы поддерживается. Плюс-минус там 1 градус. Я ее зафиксировал на двухсторонний скотч, и вопрос с установкой термокомплекта на пресс был в принципе решен. Следующая задача, это нужно было понять, как на эту плоскую поверхность устанавливать клише. Один из вариантов есть, значит, можно клише приклеивать каждый раз, потом отдирать, там какой-то специальный клей, нужно потом чистить эту поверхность. В общем, не очень практично мне показалось, потому что, во-первых, это не оперативно, во-вторых, есть какие-то погрешности, там приклейки, потом нужно чистить, это занимает очень много времени. Второй способ, и самый, как бы, показался мне оптимальным, значит, эта мастерская, она сотрудничает уже давно с мастерской по изготовлению клише. И как потом оказалось, эта мастерская как раз та, где я постоянно заказываю себе клише для персонализации изделий. В общем, так вот сошли звезды, и получается, что у них уже есть специальная разработка, вот такая вот пластина, которая фиксируется на нагревательный элемент, а к этой пластине уже фиксируется само клише. Значит, есть два варианта крепления клише. То есть в моем случае это просто вот отверстие с резьбой. Сюда вкручивается
как бы такой винтик и устанавливается или же на пресс, или же просто без винтика я могу теснить прессом холодного теснения, просто прожимая, да, это. И второй как бы вариант, то, что они делают, это уже вот такие вот клише, только со специальными ушками, отверстиями по вот этой вот разметке, то есть мы устанавливаем и прикручиваем данными вот маленькими такими винтиками. Все, то есть есть теперь возможность сюда фиксировать и клише старого образца, как вот у меня, и можно будет уже заказывать клише нового образца с этими отверстиями под эту вот разметку. Теперь посмотрим, как же это все работает. В мастерской, которая изготовила термокомплект, меня еще проконсультировали, как правильно делать оттиски фольгой, проконсультировали, как, в каких режимах лучше работать, и, в общем, всей информацией буду делиться с вами. Для начала нам нужно включить отдельно вот этот вот регулятор температуры. Он там засветился, и кнопками левой и правой мы можем устанавливать выше, ниже температуру. У меня температура стоит средняя, 125 градусов. Это все здесь запоминается, и больше мы как бы температуру не трогаем. То есть, если мы работаем постоянно с кожей или, допустим, с бумагой, вот, выставили одну температуру, которая оптимальна для наших условий, и все, как бы, и об этом забыли. То есть, здесь все запомнилось. Дальше мы просто подключаем нагревательный элемент к этому регулятору температуры и ждем, когда он нагреется. С настройкой температуры понятно. Теперь рассмотрим два варианта установки оттиска. Первый — это работа будет с клише. Вторая будет работа с планкой наборного шрифта. То есть оттесним какую-то фразу. Сначала с клише. То есть нам нужно, получается, сначала вот взять и привинтить сюда наше клише. У меня пока это старый образец, поэтому фиксируем его вот этим центральным винтом. Вот. По-хорошему еще можно так вот линейкой отмерить, чтобы оно было параллельно краям вот нашей этой установочной плиты. После того, как прикрутили клише, устанавливаем эту планку на нагревательный элемент. И здесь были гаечки, я вот такие вот поставил барашки. Ими проще работать и фиксировать. Тоже здесь вот на глаз делаем центровку. Так. Все. У нас эта штуковина собрана. Дальше ставим на пресс и фиксируем. Вес получается достаточно большой, пружина немножко проседает, но все же удерживает конструкцию, и этого достаточно. Далее подключаем нагревательный элемент к нашему регулятору, включаем все в розетку и ждем нагрева. Забыл, как правильно называется этот процесс. В общем, при нагреве получается у нас скачок температуры. Вот дошло до нужной нам там 125 градусов, да, и потом градусов на 10 идет скачок выше. То есть мы ждем все равно нагрева. Как бы эта планка, она перегревается, и потом температура падает до нужной нам, до 125 градусов, и этот регулятор начинает клацать. Вот когда он начинает клацать, тогда мы можем уже ставить оттиски и работать с температурой 125 градусов. Можно слышать характерные щелчки, то есть дождался температуры 125 градусов, ушло на это где-то 11 минут, то есть минут 6 он разогревался, пресс, да, и где-то минут 5 остывал. Теперь можем ставить оттиск. Оттиск, значит, да, еще скажу, максимальная температура нагрева 200 градусов, сам пресс выдает усилие в 500 килограмм. Мне этого достаточно с небольшими клише. Для больших клише нужно, конечно, чуть побольше. Вот. Размещаем заготовку, как нам нужно. Я сейчас не буду ничего центрировать, просто вот нарезал кусочков, как бы продемонстрировать. И вот на горячую продавливаем. Можно подержать несколько секунд.
ременная кожа, смотрим на результат. Все, оттиск поставлен. Для работы с фольгой нужно немножко иначе это все делать. Я нарезал таких кусочков фольги. Фольгу кладем вот этой блестящей стороной вверх. Подвигаем. И здесь важно как бы теснить очень быстро. То есть за доли секунды в принципе ставится оттиск. Не нужно давить и продавливать и ждать. Вот. Теперь более тонкая растишка. Вот как. Тоже, в принципе, красиво смотрится. И более тонкая растишка. Ставим оттиск фольгой. Размещаем. Вот что у нас получается. Если приловчиться и отработать как бы технологию, то все достаточно просто выходит и без каких-либо проблем. И Crazy Horse — это хромка. Желательно, конечно, пресс зафиксировать, прикрутить там к столу. У меня он не фиксируется, поэтому нужно еще придерживать руками. Вот оттиск на Crazy Horse. Ну и теперь еще поставить фольгой. На Crazy Horse, смотрите, более какой-то рваный вариант получился, чем на растишке. Так что в любом случае нужно экспериментировать с теми кожами, с которыми вы работаете, и уже подстраиваться под них. А вот, к примеру, очень плотная растишка, то есть оттиск фольгой получился классный, а оттиск горячим тиснением, ну, такой, еле заметный. То есть продавить, допустим, эту кожу усилием там 500 кг не получилось. Самое проблематичное в записи видео — это то, что нужно теперь ждать, пока остынет эта плита, и поставить вместо клише такую наборную кассету со шрифтом. Надписи я уже сделал. Осталось теперь ее установить. А вот чтобы остыло, конечно, нужно не 10 минут, поэтому ускоряюсь. У жены нашел на кухне вот такие вот рукавички, которые выдерживают там большую температуру. Конечно, пальцы жжет, но приемлемо. Значит, для установки вот такой вот кассеты с наборным шрифтом на этом нагревательном элементе предусмотрены ну, такие вот пластиночки по обе стороны. И здесь вот поджимные барашки такие. То есть, что делаем? Прикладываем эту кассету, она как раз по ширине и по длине, как наш нагревательный элемент. Вот этот выставляем примерно. Все, поджали. И получается у нас вот такая вот конструкция. Дождались нагрева, и теперь можем теснить. В данном случае сделать горячее теснение без фольги не получится, потому что очень мало для такого большого клише, очень мало давления данного пресса. То есть здесь нужно сильнее продавливать. Поэтому я буду делать только оттиск фольгой. Так. Вот так вот все теснится. Даже, в принципе, большой размер оттиска, и все нормально протеснилось. Теперь ременная кожа. Ну, мне больше всего, конечно, нравится на ременной. Ее еще можно чуть больше продавить. Здесь вот кусочка чуть-чуть не хватило. Маленький кусочек отрезал.
И сейчас на более светлой коже сделаем оттиск. Если контрастное тиснение, вот на темных кожах больше всего нравится, но хотя и здесь вот как бы как коньячный и золото, они тоже хорошо сочетаются. Ну, это вот какая-то у меня хромка еще есть в толщине 2 мм. Тоже сделаем оттиск. Угу. А вот здесь, видите, что-то не дожал. То есть на этой коже плохо оттеснилось в некоторых местах. Ну, как уже говорил, на каждой коже нужно экспериментировать и смотреть, потому что на некоторых кожах вообще не ставится оттиск. Я проверял как бы чистую растяжку. На чистой растяжке паяльником не поставилось, а вот таким как бы термокомплектом все нормально установилось. То есть это нужно все экспериментально проверять. Теперь по ценам. Цена термокомплекта 1600 гривен. Цена вот такой вот установочной пластины для клише 350 гривен. Ссылки на мастерские, которые изготовили это все, будут в описании под видео. И зачем стоит заморачиваться, делать вот эти все манипуляции с прессом, если, допустим, есть тот же паяльник с регулятором температуры. В общем, все-таки у данного способа есть свои преимущества однозначно. То есть мы можем более точно придерживаться тех условий работы с фольгой, которые там прописаны в характеристиках у нее, выставить точную температуру, которая нужна. Эта температура постоянно плюс-минус там 1 градус колеблется, но она постоянная, да, выдерживается. И мы можем этой температурой как бы теснить. Сколько нам нужно. Во-вторых, это более точное позиционирование наших деталей. И если, допустим, в случае с паяльником мы, к примеру, ударили, да, рукой, она пошатнулась, то есть какой-то наклон получился, где-то как бы смещение оттиска, то здесь таких нюансов не происходит. Все ставится в одну точку, ну, плюс-минус, да, все-таки есть здесь какая-то погрешность там при установке и все такое, но более-менее все ставится в одну точку, и в этом значительное преимущество перед паяльником. Там мы как бы можем поставить только где-то в таком как бы произвольном месте, где получилось, туда и установили. Плюс же говорю, что мы не всегда можем ровно рукой выставить этот паяльник, то есть все равно какой-то наклон будет, и уже само теснение, оно получится где-то глубже, где-то нет, какая-то надпись, к примеру, оттеснится, какая-то не оттеснится. Вот, допустим, у меня было, что верхняя фраза тесолежа, она теснится, а нижняя ее практически не видно, то есть уже был какой-то наклон. Еще один плюс установки прессом — это то, что здесь идет более равномерное давление на все клише, и оно, к примеру, большое. То есть здесь мы 500 килограмм давим, допустим, да, а паяльником, ну, вот сколько рукой хватило, столько продавили. То есть здесь еще больше возможностей по работе с глубокими оттисками. Надеюсь, что информация для вас будет полезной. Если останутся какие-то вопросы, задавайте их в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь и спасибо за просмотр.